Смартфон с необычным дизайном, светодиодной подсветкой, AMOLED-экраном на 6,8 дюйма и частоту обновления экрана до 120 Гц, двойными стереодинамиками и поддержкой технологии Dolby Atmos. Отличные системы охлаждения процессором MediaTek Dimensity 6080 5G, аккумулятором емкостью в 6000 мАч, быстрой зарядкой до 70 Вт, удобной операционной системой HiOS 14 версии. И это только небольшая часть, что из себя представляет смартфон под названием Tecno Pova 6 Pro. Напоминаю, что розыгрыши море, читаем описание, какие сейчас актуальны. Ежемесячно разыгрываю по одному смартфону. Условия просты: подписаться на канал с колоколом, оставить комментарий больше 5 слов в комментарии или в описании своего канала, указать свою телегу и подписаться на телеграм-канал скидок. И все. Розыгрыши в конце месяца. Начнем. Распаковка. Смартфон поставляется в коробке из плотного картона. На коробке есть название смартфона и краткие характеристики модели. Упаковка надежная, в комплекте мы имеем сам смартфон, хороший защитный чехол, документацию, защитную пленку, гарантийный талон, блок питания на 70 Вт и кабель с USB-A на Type-C. Слот в Pova 6 Pro под 2 нано-сим-карты и карту памяти, за что отдельный плюс. Весит смартфон 196 граммов, а габариты его следующие: 76 на 8 мм без блока камеры, а вместе с ним 10,6 мм. Приобрести Pova 6 Pro можно в зеленой и серой расцветке. Дизайн смартфона футуристичный, на тыльной части можно заметить интересные элементы дизайна, а также подсветку, которая находится в блоке с камерами. Настроить под себя данную функцию можно, реализована она хорошо и выглядит ненавязчиво, при этом добавляет индивидуальности. Корпус выполнен из довольно качественных и тактильно приятных материалов, плюс смартфон имеет защиту от влаги и пыли по стандарту IP53. Грани прямые, в руке смартфон лежит удобно и не выскальзывает. Далее на корпусе расположили кнопку питания, качели регулировки громкости, разъем для зарядки USB Type-C OTG версии 2.0, микрофоны с AI шумоподавлением, разъем мини-джек на 3,5 мм и даже ИК-порт. Далее можно заметить два громких стереодинамика с приятным звучанием, поддержкой технологии Dolby Atmos, сертификацией HRS Audio и HRS Audio Wireless, линейный вибромотор по оси X тактильно приятный и мощный. Ко всему он поддерживает еще 4D вибрацию для игр. Летим дальше. Смартфон Tecno Pova 6 Pro оснащен AMOLED-дисплеем на 6,8 дюйма с разрешением 2436 на 1080 пикселей, глубиной цвета 10 бит, цветовой гаммой 100% DCI-P3, контрастностью 5 миллионов к 1 и частотой обновления экрана до 120 Гц. В настройках также можно выбрать 60 Гц, 90 Гц или включить режим автоматического подбора частоты, в зависимости от сценария использования. Матрица экрана абсолютно плоская, плотность пикселей 393 ppi, чего вам хватит однозначно. Пиковая яркость 1300 нит, по моим замерам экран выдает до 8 сотен люксов, что является отличным результатом. Частота регулировки шима 2160 Гц, шим в пределах нормы, выше 16% не поднимается. Частота дискретизации касания 1500 Гц, в играх сенсорный отклик отличный, что можно сказать и про повседневное использование смарта. В настройках экрана есть режим чтения, режим высокой яркости, настройка цветопередачи, ультратач и не только. Плюс есть поддержка технологии Always On Display с готовыми стилями и даже возможностью кастомизации. Далее, разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного под экран, распознаванием лиц и стандартными способами разблокировки. Сканер отпечатков пальцев работает корректно, даже если на экране есть влага. Ко всему, один и тот же отпечаток пальца завести сложно, так как всплывает уведомление о том, что отпечаток уже зарегистрирован. И по мне это хорошо. Распознавание лица срабатывает отлично, даже под небольшим углом. Летим дальше. Процессор здесь установлен MediaTek Dimensity 6080 5G с техпроцессом 6 нанометров, двумя ядрами и тактовой частотой в 2,4 ГГц и 6 ядрами по 2 ГГц. Графический процессор же ARM Mali G57MC2. Оперативная память LPDDR4X на 8 или 12 ГБ. В настройках можно добавить еще виртуальных 6, 9 и 12 ГБ. Внутренняя память UFS 2.2 на 256 ГБ. За охлаждение отвечает система Pova Super Coolit версии 1.0 с площадью охлаждения 27342 мм². Интерфейс HiOS 14 на базе Android 14 версии. Из интересного можно выделить функцию Dynamic Port для отображения различной полезной информации в области фронтальной камеры, живые обои, игровое пространство Game Space версии 4.0 с функцией Game Assistant версии 4.0 для настройки смартфона под игры. Имеется поддержка Wi-Fi 5 серии, поддержка 5G сетей, 4G сетей и ниже. Для 4G все бенды на борту, связь смартфона
смартфон ловит отлично, микрофон и датчик приближения отрабатывают хорошо. Bluetooth версии 5.3, NFC на борту, что удобно, можно устанавливать MirPay и без проблем оплачивать покупки бесконтактным способом. Далее, емкость аккумулятора 6000 мАч, одного заряда хватает на 6 часов, если использовать смартфон для игр, и более 14 часов для просмотра фильмов и видеороликов. В формате звонилки 100% заряда хватает на 30 часов как минимум, а для серфинга в интернете и соцсетей от 13 часов. В PCMark POVO 6 Pro выдал отличные 9 часов на 100% яркости при 120 Гц. Смарт поддерживает быструю зарядку на 70 Вт, заряжается от 0 до сотки от родного адаптера питания за 1 час, ко всему можно выбрать один из 3 режимов зарядки: низкотемпературная зарядка, умная зарядка и сверхбыстрая зарядка. Для игр также предоставили функцию обходной зарядки, что отлично влияет на игровой процесс и сохранение расхода заряда ресурса батареи. В играх POVO 6 Pro показал себя действительно хорошо. Сразу отмечу, что смартфон не перегревается, а если говорить поподробнее, то в PUBG New State смартфон не фризил, играть было удобно и просадки по FPS особо не наблюдались. В гонках 6 Pro тоже хорош, плюс удобно использовать управление с помощью гироскопа. Но, проще говоря, производительности данной модели достаточно для современных игр. Перейдем к тестам. Результат прогонки тротлинг теста на 100 потоках при 30 минутах вы видите на экране. Процессор не тротлит. В Geekbench 6 смартфон выдал в сингл-коре 780 баллов, в мультикоре 2096, в GPU-скоре 1412. 3D Mark показал следующие результаты: Wildlife 1339, Wildlife Extreme 373, Wildlife Stress Test 1341, Wildlife Extreme Stress Test 375 и в Antutu Smart выдал 441 тысячу попугаев, потратив всего 3% заряда. Storage тест показал 42 тысячи. Летим дальше. Tecno POVO 6 Pro оснащен с тыльной части двойной LED-вспышкой, основным сенсором на 108 мегапикселей с апертурой 1.7 и максимальным разрешением для видеосъемки 2К 30 FPS, а также установлен 2-мегапиксельный датчик глубины и датчик освещения. Фронтальный сенсор на 32 мегапикселя находится в небольшом вырезе в верхней части экрана по центру. Вдобавок, в правой верхней части экрана спрятали LED-вспышку, что удобно. Максимальное разрешение для съемки видео 2К 30 FPS. Для экспериментов в приложении камера есть некоторое количество различных полезных режимов, вспомогательных функций и не только. К примеру, режим Super Night, замедленная съемка, Pro режим, двойное видео, портретный режим. Короткие примеры вы сейчас увидите. Пример номер 1. Общий план. Съемка днем. Основной сенсор с разрешением 2К 30 FPS. Изображение имеет хорошую цветопередачу и неплохую работу со светом. Пример номер 2. Съемка с двух рук в движении. На основной сенсор в 1080p 30 FPS. Включенной дополнительной стабилизации. Отмечу, что стабилизация отрабатывает достойно, изображение не дерганое и не смазанное. Пример номер 3. Проверка автофокуса на плавность и корректность работы. Автофокус срабатывает довольно быстро и плавно, без резких скачков фокусировки. Теперь, что касается фотоснимков на основной сенсор. В дневное время суток фото получаются детальными и с приятными цветами. Смартфон хорошо справляется с различными форматами съемки, к примеру, предметная фотосъемка или портретная. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Резюмирую, из основных достоинств Tecno POVO 6 Pro я бы выделил дизайн с LED-подсветкой, удобную операционную систему iOS, отличный AMOLED-экран, хорошую производительность за счет установленного железа и время автономной работы, которого хватает за глаза. Плюс есть поддержка зарядки до 70 Вт. Подписывайтесь на канал с колоколом. Спасибо за просмотр. Добра и удачи вам, дорогие друзья.